У нас есть вот такие замечательные отопительные экономичные каминчики. Что они из себя представляют? Дизайнерские штампованные элементы, наши стандартные, интегрированные в эту печь. Печь имеет полностью конвекционный корпус. То есть со всех трех сторон проходит конвекция и предотвращено инфракрасное излучение. То есть стенка не нагревается там до 300-200 градусов, а там 100-150 максимум. Вот. Идет прогон воздуха по всем зазорам.